Слава Украине! Слава! Мои коллеги, друзья, расскажут о практической работе, они, я знаю, готовились. Я хотел бы поделиться только мыслью о том, что почему мы опять в том положении, что вынуждены бороться за Украину. Знаете, у меня был такой один, ну, не знаю, обидный, позорный для меня случай, когда я много лет назад попал в один большой город и начал среди ночи искать Бастилию. Вроде бы историю хорошо учил, но тем не менее. Я искал ее часа два, пока не нашел русскоязычную француженку. И спрашиваю ее, а где у вас Бастилия? Вот у меня на карте написано Площадь. Она засмеялась, говорит, Бастилии нет уже 300 лет. Ее снесли во время Великой Французской революции. Э, какая связь с той ситуацией, что у нас мы свою, свою Бастилию не, просто не снесли? У нас была эта возможность. Мы ею не воспользовались. И сейчас, когда нам предлагают разные варианты конфигурации власти, меняют лица, одна сцена, завтра здесь появится еще одна сцена. Вот. Это та же самая ситуация. Все происходит внутри вот этой Бастилии. А Бастилия это называется Коммунистическая партия и то, что она родила, партия регионов. Потому что, по большому счету, когда мы проводим с вами каждый год в ноябре месяце память жертв Гладомора. Когда мы вспоминаем о всех погибших за свободу Украины, мы, к сожалению, настолько разделены десятилетиями всеми людьми, которые издевались над нашим народом, что мы не можем как-то лицом к лицу стать с ними и отомстить за ту ситуацию. За, за ту яму, куда они скинули, за ту кровь, которую они пролили на нашей земле. А сейчас, сейчас, по-моему, возникает ситуация, когда можно э, вот эту историческую, этот разрыв, эту пропасть, э, эту историческую несправедливость восстановить, потому что то, что надвигается с востока, это те самые тот продукт той системы, которая нас уничтожала все эти десятилетия. Потому что моя семья была подвержена, она жила на востоке Украины, она прошла голодомор. И не, не несколько спросить, почему столько людей умерло, где где половина моего рода. А сейчас сейчас эта ситуация опять становится актуальна. потому что те земли на востоке Украины, которые были Э, население этих земель, которое было уничтожено, кто знает, оно было заселено людьми очень часто без роду, без племени, без, племени, без памяти. Их переселяли с других регионов э, Советского Союза. Очень много было с криминальным прошлым. И теперь, теперь это все дает свои плоды. То, что, например, э, устроили вчера в Донецкой и Луганской области именно на религиозный праздник говорит о том, что эти люди, несмотря на то, что их лидеры ходят в церковь, строят в Москве храмы, и не только в Москве, да, и в Донецке, в Луганске, и у нас, я думаю, тоже таких людей очень много, крестятся. Эти люди внутри себя не имеют того стержня, и они отдают приказы на святой день захватывать здание издеваться над людьми, убивать людей. Поэтому вот именно такие ситуации, они показывают нутро каждого из нас. Для меня лично та ситуация, которая складывается, это есть возможность наконец-то ответить себе на вопросы, будут ли наказаны те люди, их потомки, потомки той системы, которая привела к гибели очень большого количества моего рода и Многих, и родов многих из вас. Спасибо. Слава Украине.